Что его делают в определенное время, 9, 12 и 3. Также сказали, что на выходных эта штука не работает, хотя вроде как работает. Дезинформировали и меня, и кучу других людей, потому что все работает совершенно иначе, по живой очереди, и в 3 часа уже все заканчивается. Поэтому хорошо, что мы приехали заранее, и в 11:40 мы, грубо говоря, впрыгнули в последний вагон, и 3 часа мы состояли в очередях. Очередь на регистрацию и на сам тест. Очередь за талончиком, очередь на тест, очередь на оплату, очередь на оформление. Вашему вниманию пресс-лист. Мама, очень жарко. Очень жарко и много вещей на ртом. Я еле нашла ремень. Уступайте места инвалидам, пожилым людям, пассажирам с детьми и беременным женщинам. Когда мы уже допустим, то есть мы нашими хатами сломаем, короче, будем типа в одной хате жить трехкомнатной. Но то, как это я делаю, несложно. Я неправильно, у меня отлично.
Может, действительно уже клиника. Я слышала, что они все незаконны. Возможно. Я думаю, вряд ли они покупают права у Big Hit Entertainment. Что это? Статусы на рабочий стол. Беру вилку. Я не мешаю? Ну, я переболела. Разочаровалась. Ну, это неудобно, я согласна. Прокачиваю свой иммунитет. Прикинь, я... В магазине, да, перезвонила.
Пока.